Бисмиллахир-рахманир-рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва ба'д. Мы делали тафсир суратуль Фатихи, и мы дошли до 5-го аята. Это «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». Но это 5-й аят, по мнению большинства ученых, кроме как в маликийском мазхабе. Как мы упомянули, это 4-й аят в маликийском мазхабе. «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». Здесь Аллах говорит, то есть этот ая, про которого пророк алейхиссалату вассалам говорит, которым то, что Аллаху и то, что рабу, здесь разделяется. Ияка на'буду, то есть мы поклоняемся единому Аллаху, ва ияка наста'ин, и мы просим у Аллаха помощи. То есть человек поклоняется Аллаху и просит помощи от Аллаха. Вот в таком образе. И здесь, как ученые говорят, «Ияка на'буду» говорится, «на'будука» не говорится. «Ияка на'буду» тебе мы поклоняемся. «На'будука» тоже тебе мы поклоняемся. Но какая разница между «Ияка на'буду» и «на'будука»? Как ученые говорят, «на'будука», если здесь было бы, это имело бы в виду, мы тебе поклоняемся. Может быть, она под себя обхватывает другой смысл, помимо тебя, и другим мы поклоняемся. Можно было бы в таком образе шарх делать, если было бы здесь на'будука. Поэтому Аллах здесь говорит «Ияка на'буду», то есть тебе, единому Аллаху, мы поклоняемся. «Ияка» и «Ияка» опережалось на «на'буду». Потому что это еще лучше указывает, что мы поклоняемся единому Аллаху. Но это, если мы посмотрим на кавайду нахвия, там уже более лучше это будет понятно. Ва ияка наста'ин. И мы просим помощи у тебя только. Но здесь такое, про поклонение мы рассказали, что такое поклонение, и мы сказали, что для поклонения есть свои аркани и шуруты. Это все мы уже упомянули. И здесь поклонение, когда говорится «Ияка на'буду», здесь имеется в виду поклонение хасса. То есть поклонение будет амма общий, и поклонение будет хасса определенный. Общее поклонение, что значит? Общее поклонение, это значит, каждый человек или каждое существо, которым в этом земле, они поклоняются Аллаху. То есть они являются рабами Аллаха, и они не могут что-либо делать сами, как хотят, против воли Аллаха. Как Аллах в Коране говорит, «Ин куллу ман фис самавати вал арди илля ати рахмани абда». То есть все, что находится на земле и на небесах, они все являются рабами Аллаха. Это имеется в виду общее поклонение. А определенное поклонение хаса, это имеется в виду мусульмане. То есть мусульмане выбрали вот эту религию своим религией и поклоняются единому Аллаху. И это является особое поклонение. И когда здесь говорится «Ияка на'буду», имеется в виду особое поклонение. Особое поклонение. То есть то поклонение, которое делают мусульмане. А то поклонение, которое делают кафиры или хайванаты или другие существа, она сюда не идет. Сюда идет ибада аль-хасса. «Ияка на'буду», тебе единому мы поклоняемся. «Ва ияка наста'ин», и у тебя мы просим помощи.
Но истиана, что такое истиана? Истиана это просить помощи. А здесь говорит ияка настаин, то есть лишь у тебя мы просим помощи. Что имеется в виду? Здесь, как Ибн Каим рахимахуллах говорит в своей книге Мадариджу Саликин, и эта книга является один из лучших книг, которым является шарх сурат аль-Фатиха. И ученые говорят, там Ибн Каим рахимахуллах упоминает такие пользы, которые нет в других книгах. Он там упоминает ияка настаин, здесь имеется в виду просить помощи только у Аллаха, имеется в виду поклонение. Это просить помощи у Аллаха, это и есть поклонение. Как Ибн Каим рахимахуллах говорит, это поклонение, сердечное поклонение. Поэтому мы должны просить помощи у Аллаха. Поэтому Аллах говорит историю про Муса алейхиссалам, «Истаину биллахи васбиру». Вы просите помощи у Аллаха и делайте сабр. И пророк, алейхиссалату вассалам, говорит, «Ида саальта фас'аллах, ва ида стаанта фаста'ин биллах». Если ты просишь кого-либо, то проси у Аллаха, или истиана, когда ты просишь, проси у Аллаха. Имеется в виду помощи, когда ты просишь кого-либо, проси у Аллаха. Но там есть определенные вещи, которые можно просить у людей. Например, человеку сказать, дай мне что-либо, или сказать человеку, купи мне что-либо, вот в таком образе просить у человека, как у человека разрешается. Но те вещи, которые он может, и если он перед нами. Когда мы говорим, если он перед нами, это не значит, что этот человек должен перед нами стоять. Ученые говорят, он должен быть перед нами или сам, или хукмиян. Хукмиян в каком смысле? То есть человек здесь не бывает. Человек, например, в другом определенном городе или государстве, я ему звоню и говорю ему, сделай такое. Это имеется в виду хукмиян, это человек передо мной. Вот в таком образе. Когда хукмиян или сам человек является перед нами, можно просить у него те вещи, которые он может это делать. Но если человек не является перед нами, если человек мертвый человек или человек, который здесь нету, и ты говоришь о какой-то помоги мне в этом, вот это является ширк, как ученые говорят, потому что он дает описание Аллаху этому человеку, то есть все слышащий. Вот это описание дает, когда у него будет такое убеждение. Но просить у того человека, который перед тобой, или хукмиян, который перед тобой, можно у него просить. Почему? Потому что Аллах говорит, «Вата'авану аля бирри ва таква», то есть помогите друг другу хорошим деянием и богобоязненности. Но там такое, просить помощи у человека даже является нежелательным. Лучше не просить у человека помощи. Вот это является наилучшим. И это является наилучший таваккуль. Но если человек хочет просить у человека что-либо, которое он может, он имеет право на это. Но лучший из вас, который не просит. Но также лучший из вас, который помогает другому, когда видишь, что он находится в нужде. То есть, если ты видишь какого-то мусульманина, какого-то человека, и ты понимаешь, что он нуждается в твоей помощи, прежде чем он просит у тебя, помогите ему, вот это и есть наилучший. Также в этом разделе мы должны тронуть еще одну тему. Это тоже про истиана, просить помощи. Можно ли просить помощи у джинна? Но просить помощи у джинна, там, например, самая лучшая книга является вот это называется «Хукму аль-истианату биль-джинни фил мубахат». Как шейх Султан Умейр сказал, это является наилучшая книга насчет этой темы. И в этом книге он разделяет аль-истиана биль-джин на 4. Там истиана биль-джин бывает помощь просишь у джинна, но это помощь, которой ты попадаешь в ширк. Это не разрешается. Просить помощи у джинна, в котором есть грех, это тоже не разрешается. Просить помощи у джинна, который разрешается, но посредством этим можешь попадать в харам.
то есть попадаешь в харам или ширк, вот это тоже не разрешается. Просить помощи у джинна, то есть сказать что-то у джинну, делать так, разрешенном вещи, и в котором не попадаешь из-за этого ширк или харам. Вот в этом есть разногласие между учеными. Но тот человек, который просит у нее, он должен быть, в первую очередь, он должен быть богобоязненным человеком, который поклоняется Аллаху и показывает свою богобоязненность. Второе условие является, чтобы он был не так, как слуга этого джинна, а как царь этого джинна, вот в таком образе. И насчет этого есть разногласия между учеными. Но, например, из тех, которые разрешили это, является шейх ибн Таймия, рахимахуллах. Также является шейх ибн Усаймин, рахимахуллах. Также является это шафиитские некоторые ученые тоже являются. И один из первых, который такой выявился от него, как ученые говорят, это является Абу Якуб, который был в 4 веке. Поэтому там есть мнение ученых, что разрешается. Но разрешается, это не имеется в виду полностью разрешается. Потому что есть некоторые ученые, понимая эти слова Ибн Таймия, рахимахуллах, говорят, что разрешается. Но Ибн Таймия, рахимахуллах, не говорит, что полностью вот таком образе разрешается. Ибн Таймия, рахимахуллах, говорит, что является нежелательным так же, как и просить помощи у людей является нежелательным. В таком образе говорит Ибн Таймия, рахимахуллах. Если кто-либо хочет в обширном виде узнавать про это, он может читать эту книгу, и в этом книге с эти ахками упомянул шейх. И когда мы истиана делаем, истиана под себя, когда мы истиана от Аллаха делаем, там бывает, мы верим Аллаха, и у нас есть опирание на Аллаха. А если мы истиана делаем у кого-либо, какого-либо человека, может мы не верим этому человеку, но опираемся на него. Может мы верим какому-то человеку, но не опираемся на него. А опираемся и верим это Аллаху. То есть мы опираемся и верим Аллаху, и поэтому мы просим помощи у Аллаха. И в этом выявляет человек свою нужду к Аллаху. Как это Аллах в Коране упоминает: «Я айюхан нас, антумул фукарау иля Аллах». О люди, вы являетесь нуждающимися к Аллаху. То есть вы являетесь нуждающимися. Когда мы истиана делаем у Аллаха, в этом мы показываем свою нужду к Аллаху. И мы должны истиана делать. И поэтому некоторые ученые говорят: «Ияка набуду ва ияка настаин». В этом аяте люди есть 4 разные. Первые это те люди, которые поклоняются лишь Аллаху, и те люди, которые просят только у Аллаха. И эти являются наилучшими людьми. Второй, это те, которые не поклоняются Аллаху и не просят помощи у Аллаха. Но даже некоторые существа, как Иблис и тому подобные, они просили у Аллаха. Третье, те, которые выявляют какое-то поклонение, но истиана не делают у Аллаха. Четвертое, эти те, которые все дают Аллаху, и все принадлежит Аллаху, они говорят, и таваккуль делают на Аллаха. Вот на 4 разделили ученые те люди, которые «Ияка набуду ва ияка настаин» следуют за этим аятом. То есть те, которые следуют за этим аятом, вот 4 мартаба у них есть. Те, которые поклоняются и истиана делают только у Аллаха. Те, которые не поклоняются и истиана не делают у Аллаха, эти самые худшие. Те, которые поклоняются какое-то поклонение, но не просят помощи у Аллаха. Например, эти те, которые выявляют свое поклонение какие-нибудь, но просят помощи какого-то вали или какого-то человека. Вот эти люди. Четвертый, эти те, которые все оставляют
на Аллаха и таваккуль делает на Аллаха. То есть, когда что-либо человек хочет, он не проявляет, не просит, он поклоняется Аллаху, но эта нужда, конечно, у него в сердце бывает. Поэтому некоторые салафы говорили, тот, который проявляет поклонение и не, то есть поклонением тот, который бывает занят поклонением от того, чтобы просить у Аллаха, Аллах дает этому человеку, даже если он не будет просить у Аллаха, потому что Аллах знает, в чем этот человек нуждается. Но здесь кираа тоже «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». Здесь большинство ученых вот эти аят прочитали вот таком образе «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». То есть шадда делается на «я». Но некоторые, например, как Умар ибн Фаид, он сказал «Ияка», без шадда на «я». Но это является неправильным чтением, как ученые говорят. Когда мы говорим «Ияка на'буду», это, как это упоминает имам Куртуби, по-моему, в своем тафсире, смысл этого будет твоему солнцу мы поклоняемся. Такой смысл идет, когда мы будем «Ияка на'буду» читать это. Но «Ияка на'буду» нельзя читать, надо читать «Ияка на'буду». Но некоторые, например, Фадл ар-Ракаши говорит «Айяка» читается. И это по арабскому литературу, по арабскому языку «Айяка» тоже есть. Но чтение «Айяка» такого нету. Некоторые сказали, как Абу Суар, «Хайяка». «Хайяка» тоже самое арабское какое-то лахджа. Но такое чтение нету. То есть однозначно мы читаем ее «Ияка на'буду ва ияка наста'ин». То есть тебе одному мы поклоняемся и у тебя одного мы просим помощи. Вот в этом и проявляет человек смысл слов «Ла хауля ва ла куввата илля биллах». Смысл этих слов проявляется в этом аяте. Даже некоторые ученые говорят, как это имам Куртуби упоминает, весь смысл всех книг, которые не спосылались пророкам, собрано в Коране, и весь смысл Корана собрано на Муфассиле, говорит, и весь смысл Муфассилу собрано на Фатихе, и весь смысл Фатихи собрано на Ияка на'буду. Некоторые ученые так говорят, но для этого нету определенного хадиса или что-либо такого достоверного, который указывает на нее. После этого Аллах говорит «Ихдина сират аль-мустаким». Но «Ихдина сират аль-мустаким» это уже дуа. То есть мы делаем дуа. «Ихдина сират аль-мустаким». «Ихдина» что значит? Направь нас на правильный путь. То есть, если мы будем это смысл вот таком образе делать, направь нас на правильный путь. Сейчас идет вопрос. Человек, когда Фатиху читает, это человек мусульманин. И мусульманин говорит, направь нас на правильный путь. В каком смысле это? Это имеется в виду, то есть пусть мы будем всегда на этом правильном пути. Вот это имеется в виду. Один смысл. Некоторые ученые так говорят. Некоторые ученые говорят, дайте нам еще больше поклоняться тебе вот в таком же образе. То есть в исламе. Другой говорит, дальше тоже дай нам тауфик, чтобы мы были в истине как сейчас. Вот такой смысл делает некоторые ученые. И когда сират это дорога, в котором нету право или налево какие-нибудь дороги, которые нету. Прямая дорога называется ас-сират, как это говорит Ибн Джарир ат-Табари, и он говорит единогласное мнение ученых таких. Аль-Мустаким. Сират аль-Мустаким что значит? Правильный путь, то есть правдивый путь, прямой путь. Что это? Некоторые ученые говорят, это Коран. Например, это говорит Али ибн Аби Талиб. Некоторые говорят, это ислам, как Джабир ибн Абдилlah. Некоторые говорят, это хадж, как это говорит Фудаль ибн Ияд. Некоторые говорят, это прямой путь. Но в общем, как имам Куртуби, рахималлах, говорит, весь смысл один. Это и есть прямой путь.
То есть направляй нас на правильный путь. То есть, чтобы Аллах сохранил нас в этом правильном пути. Вот это имеется в виду. И хидая, направление, бывает амма и хасса. Также общий и определенный. И хидая Аллах дает, как это Вахба Зухели в своем книге Тафсир Мунир говорит, что хидая 5 разных. Первый хидая, когда Аллах дает, когда родил человек, вот маленький детеныш, когда родился, Аллах дает ему хидая, ильхам аль-фитри называется это. Ильхам аль-фитри в каком смысле? То есть в фитрате Аллах дает ему хидая, то есть направляет его. То есть, когда он бывает голодным, он начинает плакать. Он ищет еду. Вот это тоже является хидая, который Аллах дал этому человеку. Если Аллах не дал бы этому человеку это хидая, этот человек умер бы. Потому что, если у него нету такого хидая, он не покушал бы. Если не покушал бы, он умер бы. Вот это является первый хидая, который Аллах наделил. Второй хидая – это хавас. Хавас имеется в виду видит, слышит, запах. Это все является хавас. Но вот эти два хидая, хидаятуль фитри и хидаятуль хавас, Аллах дал и людям, и животным. Даже ученые говорят, вот эти две хидая Аллах наделил для животных больше, чем людям. Почему? Потому что слышат, видят, животные быстрее начинают, чем человек. И это указывает, что Аллах больше это хидая дал хайвану. Поэтому, если человек будет опираться только на две эти хидая, этот человек будет хуже, чем хайван. Третья хидая – это хидаятуль акл. То есть Аллах наделил этому человеку акл, разум. Четвертый хидая, который Аллах дал этому человеку, это является его вера. То есть, если акл человека ошибается, но вера не ошибается. Пятый хидая, который Аллах дал, это пятый хидая и есть определенный хидая. Хасса, хидаятуль хасса. То есть, Аллах дает тауфик этому человеку ходить на правильном пути. Аллах дает тауфик этому человеку найти правильный путь. И это тауфик, и это хидая принадлежит только Аллаху. Даже пророку, алейхиссалату вассаламу, это хидая Аллах не дал. Поэтому Аллах в Коране говорит, «Иннака ла тахди ман ахбаб». Поистине ты, о Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, не направляешь, кого ты полюбил, на правильный путь. «Валякин Аллах яти ман яша». Но Аллах, кого пожелает, направляет на правильный путь. То есть, вот это хидая, хидаяту хасса, определенный хидая, Аллах не дал никому. И это хидая Аллах оставил на себя. И кому пожелает, Аллах даст это хидая. Кому не пожелает, Аллах не даст эту хидая. Если даже наилучший человек захотел эту. Например, пророк, алейхиссалату вассалам, захотел, чтобы Аби Талиб принял ислам. Но Аллах не захотел, чтобы он принял ислам. Поэтому пророк, алейхиссалату вассалам, сделал все, что смог, но он не смог. Поэтому Аллах говорит, «Иннака ла тахди ман ахбаб, валякинна Аллаха яти ман яша». Но мы должны знать, определенную часть этого хидая Аллах дал пророку, алейхиссалату вассалам. Но это называется по-другому. Это то, что Аллах дал пророку, алейхиссалату вассаламу, это показать эту хидаю. Как Аллах говорит, «Ва иннака ла тахди иля сирати мустаким». Поистине ты показываешь людям правильный путь. Вот показать правильный путь, показать эту хидая, Аллах дал пророку, алейхиссалату вассалам, право на это. Но определенных людей, если он захотел, чтобы принуждать их взять эту хидаю, Аллах не дал такое право
даже пророку, алейхиссалату вассалам. После этого Аллах говорит: «Сират алладина ан'амта алейхим». То есть, чтобы Аллах дал нам тот путь, аллади ан'амта алейхим, который ты дал ни'матом для них. То есть, здесь же говорится, чтобы мы говорим Аллаху: «О Аллах, настал нас на правильный путь». Вот этот путь является тем путем, который ты дал ни'матом для тех людей. Для каких людей? Там у ученых разные версии. Первая версия, это большинство ученых говорят, Ибн Аббас и другие муфассиры тоже говорят, это ангелы. Тот путь, который наделил ангелам, пророкам, сиддикинам, шухадаам. Вот ихним путем пойти, дай нам тавфик. Вот это имеется в виду. Некоторые сказали, это Муса, алейхиссалам, и его сподвижники. Некоторые сказали, Иса, алейхиссалам, и его сподвижники. Но смысл один. Дай нам тавфик, чтобы мы были в этом дороге, в котором являются пророки, ангелы, шухада и сиддикин. И это является ни'ма, которую Аллах дал им. И мы говорим Аллаху, делая дуа, дай нам тоже тот же ни'мат, который ты дал этим людям, который ты дал этим созданиям. И мы должны знать, что ни'ма, которую Аллах дает людям, она бывает два разные. А почему мы говорим, что два разные бывают? Потому что когда здесь говорит, дай нам ни'ма, которую ты наделил тем людям, какой ни'ма здесь имеется в виду? Не весь ни'ма здесь имеется в виду. Почему? Потому что ни'ма бывает два разные. Первый ни'ма это ад-дуньявия, мирской, в этом мире, который Аллах нам дает. Второй ни'ма это ни'ма аль-ухравия, который Аллах нам дает судный день, в том мире. Потом ученые разделяют, ни'ма, который Аллах дает в этом мире, бывает две разные. Вахбия и касбия. Вахбия, то есть тот ни'ма, который Аллах дает тебе без никакой принуждения от тебя. Касбия это тот ни'мат, который Аллах дает тебе после как ты проявил что-либо усердие, если проявил. А вахбия, там бывает две разные. Рухания и джасадия. Рухания это имеется в виду внутреннее. То есть вот это вдох, твой рух и все. Вот это является рухания. Ни'ма, который Аллах тебе дал. А джисмия имеется в виду телесный ни'ма, который Аллах тебе дал. Тебе глаза дал, руки дал. И это все является телесным ни'ма, который Аллах тебе дал. А ни'ма касбия, который ты своим действием ты получаешь, это тот ни'ма, который ты, например, определенную вещь делаешь, и ты получаешь талант этого. Вот это ни'ма, который Аллах тебе дал твоим же усердствием. Это все является ни'ма ад-дуньявия. Не это ни'ма здесь имеется в виду. Здесь имеется в виду другое ни'ма. А ни'ма ухравия. Второй раздел этого ни'мата. Это ни'ма ухравия какой бывает? То есть, когда человек придет в судный день, Аллах прощает его грехи. Аллах смилуется над этим человеком. Вот это и есть ни'ма аль-ухравия. Поэтому мы говорим, дайте нам тот ни'ма, который ты дал этим людям. Например, какой ни'ма этим людям? Пророком, алейхиссалату вассалам, Аллах прощал все грехи. Шахидам Аллах прощает все грехи. Как в некоторых риваятах говорится все грехи, в некоторых риваятах говорит, кроме долга. Остальные все грехи прощаются. Шахиды, как в некоторых хадисах говорится, для них могильные муки не будут. Даже мункар ва накир на них не придут, как в некоторых риваятах пришло. И тому подобные ни'маты есть, которые Аллах наделил этим людям. Имеется в виду ухравия, не дуньявия. Поэтому здесь, когда Аллах говорит, то есть, когда мы дуа делаем этими словами Аллаха, сират алладина ан'амта алейхим, здесь имеется в виду вот это ни'ма, которое ты дал этим людям, амбияам, шухадаам, сиддикинам, ангелам. Ни'матуль ухравия,
дай нам тоже у Аллаха. Вот это имеется в виду. Здесь мы остановимся, иншаллах. Но если здесь вопрос идет сират алладина ан'амта алейхим, почему середине аята ты остановился, это середина ая является перед джумхуром, но в маликийском мазхабе здесь заканчивается ая, поэтому мы специально здесь останавливаемся. Гайрил магдуби алейхим валаддалин, и после нее некоторые ахками и некоторые этики, которые являются суратуль Фатиха, мы, иншаллах, в следующем уроке закончим. Альхамдулиллахи Раббил Аламин.